Всем привет! На канале Hyundai Solaris «Сделай сам». Наступило время замены масла в коробке передач. Коробка у меня механическая, шестиступенчатая. Буду заливать маслечко Hyundai Kia. Вот. Ну, как бы типа оригинал. Вязкость 75W90. Синтетика. Допуски все есть. APGL 4. Кстати, напишите в комментариях, какое все-таки заливает масло с заводов Hyundai Kia. Именно, полусинтетика, либо синтетика. То, что я смотрел, читал, мониторил сайты. На одном сайте написано полусинтетику льют в Hyundai, на другом сайте прочитал синтетику. Так и не понял, что льют. Все-таки остановился на синтетике. Как правило, в зимний период синтетика лучше как-то показывает себя в коробке передач. Хотя, в принципе, зиму отъездил. Если, допустим, у меня была... Я не знаю, какое было у меня залито. Просто если была полусинтетика, то тоже хорошо включается синтетика. Поэтому тут Ладно, поехали дальше. В общем, подкапотное пространство. Вообще замену масла производят, да, как все знают, на эстакаде, либо на подъемнике. Удобнее. Так как у меня ни того, ни другого нету в моем случае, поэтому буду замену производить масла в коробке, без ямы. То есть, если вы на эстакаде, на яме, то есть на подъемнике, воздушный фильтр снимать вообще не надо. Это я снял в своем случае. Для чего я снял? Для того, чтобы, здесь не видно, чтобы отсюда было легче, был доступ до пробки, заливной горловины. В смысле, куда будем заливать масло в коробку. То есть отсюда мне будет легче, чем снизу. Потому что снизу неудобно. Сливать, соответственно, буду снизу. Поэтому это в моем случае, еще раз повторюсь. Вот. Заливать буду маслечко вот таким шприцом. Вот. Шприц я заказывал на Валбересе. Цена 480 рублей со шланчиком с таким. Вот. Он просто необходим. Покажу, как вам им пользоваться. Вот. Так что, итак... кстати, еще хотел отметить, что и прежде чем производить замену масла в коробке, обязательно прогрейте коробку. То есть, в смысле, прокатитесь, проедьте. Не знаю, сколько там. В моем случае я проехал 20 километров в одну сторону, 20 в другую. То есть, в итоге 40. После этого загнал машину. И сейчас буду уже сливать. То есть, масло сливать, кто не знает, на прогретой коробочке. Так же, как и двигатель. Кстати, чуть не забыл сказать, первая замена масла у меня на пробеге 150 тысяч километров. То есть с завода, как я выехал, в смысле с автосалона, как выехал, масло здесь в коробке ни разу не менял. Сейчас будет мне самому интересно, и покажу вам, какое состояние масла при пробеге 150 тысяч. Вот, кстати, покажу на щитке. Вот. 153 тысячи, 686 километров. Чуть-чуть ошибся. Вот первая замена масла в коробке. Для замены масла в коробке, то есть, чтобы открутить сливную пробку, ключиком на 17, в моем случае головка на 17, и ключик, желательно накидной, на 14. Покажу потом, что им именно откручивать. Итак, я уже залез под автомобиль. Нашел канистру, чтобы сливать масло. Пластиковый отрезал. В общем, конечно, без эстакада вообще неудобно. Но что поделаешь. В общем, откручиваем вот этот болтик на 17. Это, сливная, так скажем. Вот, немного покажу сразу же. Вот этот болт на 14. Это контрольное, так скажем, отверстие, чтобы смотреть, так скажем, за уровнем масла. Вот. И вот этот вот на 17. Это будет, то есть через него будем заливать маслечко. То есть получается 3 болта. Ой. Итак, поехали. Итак, я уже ключом ослабил.
Вот этот вот болт начинаем откручивать. Откручиваем. Все, маслечко сливается. Ну, такое уже темное, конечно. Потом в канистре я покажу поближе. Пока сливаем. Вот. В системе, ну, в смысле, в коробке 2 литра масла. Ну, если быть точнее, 1 900. Ну, можно сказать, ну, все равно в любом случае 2 литра покупать надо. То есть я вот взял 2 литрушки. Вот. В автомате не знаю сколько, но вот механики. Вот пока сливается. Пускай сливается. Все, пока там сливается, я откручиваю болт, через который буду заливать уже маслечко. Вот, тоже он, кстати, на 17. Ну, в общем, жду минут 10, подожду, пускай капает, сольется, так скажем. В общем, немного скажу про вот этот болт, который контрольный. То есть, ну, в общем, когда заполняете маслом коробку, вот этот болтик, то есть, когда, ну, заливаете уже ближе к 2 литрам, вот этот болт выкручиваем. Вот. Ну, он у меня ослаблен пока. Вот, выкручиваем и заливаем, ну, из шприца вот сюда. Заливаете и смотрите вот на открученный болтик, да? Если отсюда масло побежало, ну как побежало, то есть начало просачиваться, вот. Ну, то есть болтик выкрутили, начинает только там первые капли появляться. Все, означает, ну, все, достаточно. Масла больше заливать не надо. Ну, то есть типа по максимуму. Все, закручиваем болт, здесь все закручиваем. Ну, там все закручено, разумеется. Все. Так что, в принципе, ничего сложного. Все, вот маслечко слилось. Вот. В общем, конечно, ну, тут у меня канистра еще была грязная после моторного масла. Вот. Ну, когда сливалось, вы видели, в принципе, там на видео, не знаю, видно, нет было, что, конечно, темное. Такое нормальное. А в канистре она вообще, вот смотришь, она прям черная. Ну, как я уже и говорю, что канистра грязная. Может быть, перемешалась, так скажем, немного с моторным. Вот. Ну, вот такое вот маслечко при пробеге 153 тысячи километров. Вот. Ну, хотел пораньше заменить на 90 тысяч еще, но что-то все не доходили руки. Ну, посоветую, конечно, вам не затягивать. Вот. Если завод рекомендует изготовителями замену масла 90 там 100 тысяч километров, так и меняйте. Вот, можно пораньше, там, не знаю. Ну все, берем для начала литрушечку и будем заливать ее в шприц. Итак, открываем. Все, оттягиваем назад, откручиваем. Ну, я говорю, без шприца, конечно, дохлый номер. Откручиваем. Вот, теперь заливаем наше масло. Вот. Так, блин, крышечку. Все. В шприце, по-моему, 500 миллилитров. Если не ошибаюсь. Так, все. Наполнили. Теперь закручиваем. Конечно, можно, да, и в сервис загнать машину, чтобы они заменили, не заморачиваться там чуть шприца. Ну, как говорится, самому сделать вроде как поинтереснее и спокойнее. Что вы будете знать, что вы туда залили сами, не какой-то там бодяги. Вот, так что
Ну, вот примерно так это все выглядит. Вот шланг я уже туда поставил. Вот. Сейчас буду из шприца уже, ну как, выдавливать масло. Так, сейчас. Вот, потихонечку начинаем. Вот я вижу уже через шланг маслечко пошло потихонечку. Ну все, пол шприца уже залил. Сейчас заливаю дальше и начинаю опять запрессовывать туда. То есть видно, да, на камеру, куда это все. Я говорю, сверху как бы удобнее. Если был бы на яме, то, конечно, все это через низ. Итак, второй шприц зарядили. Продолжаю. Все, вот поставил, шланг туда завел. Ну и начинаю на него давить. Вот потихонечку давим. Ну, тут как бы, наверное, на камере не видно, как оно заходит в коробку. Но принцип понятно. Вот я сейчас давлю потихонечку. Вот. Я вижу, что она заходит. Все. Потихонечку. Резким движением не надо давить прям туда. Потихонечку. Прям. То есть примерно вот так вот. Вот. Давлю. Все. И она туда идет. Вот. Это уже литр, можно сказать, зашел туда. Сейчас буду заливать вторую литрушку. Все. Все, залили, теперь вытаскиваю шланг. Все, теперь взрываю вторую литрушку. Все, шприц зарядили. Продолжаем. Вот, литра полтора я уже залил. Вот. Как помните, я уже говорил, что откручиваем контрольный болт на 14 и смотрим, ну, то есть, будет ли капать уже масло или нет. Оба, упал. Вот, болт я открутил, ничего не капает. Ну, то есть, 1,5 литра, понятно, что мало. Вот, начинаем. Еще дозаливаем и смотрим. Сейчас я этот контрольный болт заверну. Ну так, от руки. И уже заново начинаю заливать, продолжать. Как я уже говорил, в коробке 1,9, да, литра. А у меня 2 литрушки. Вот. Поэтому если 2 литра влить, то это будет, ну, многовато. Поэтому я сейчас влил, ну, где-то пол шприца. Сейчас пойду смотреть, откручивать контрольный болт. Посмотрю, если масло начнет капать, значит все. Больше вливать не нужно. Итак, откручиваем контрольный. Не капает. Ну, значит, еще буду вливать. Значит, недостаточно. В общем, все. Крышки точнее, пробки я закрутил. Там, где заливал масло, наливную тоже закрутил. Вот, контрольную сейчас откручу. Ну, где-то вот как раз литр 900 там так и зашло. Чутка еще в шприце осталось. Вот, так что сейчас выкручу. Сейчас по-любому побежит. О, аж струей. Хотя залил где-то как раз вот литр 900. Ну, она сейчас лишняя вот. А, вот она уже подкапывает. В принципе, сейчас вот излишки капнут и все можно. Ну, в принципе, уровень нормальный. Как раз вот так и должно быть. Так что вот. Ну, вот так оно правильно, как и написано. Что литр 900.
подкапывает. Все, уровень, в принципе, в норме. Вот. Сейчас я тут закручу. То есть 2 литра, конечно, будет много. Так что, ну вот и все, друзья. Замена масла в коробке передач закончена. Сейчас здесь все дособираю. Вот. Так что, кому была полезная информация, кому понравилось видео, ставьте лайки, комментарии, подписывайтесь. Так что всем удачи. Самое главное, не болейте.